Всем привет! Это распаковка для портала Игры и игрушки, и у меня на столе текстильные интерьерные куклы ручной работы кукольного цеха «Нежный ветер». Коллекция «Ангелы». Высота кукол около 22 сантиметров. У каждой игрушки есть этикетка «Нежный ветер», «Ангел» и написано доброе стихотворение «Радостная весть». Куклы могут самостоятельно сидеть, украшая вашу полочку, или можно подвесить, например, на елочку. Есть короткая петелька и вторая длинная. Куклы цеха «Нежный ветер» производятся из натуральных тканей, поэтому их очень приятно держать в руках. Эти два ангелочка одинаковые, различается только цвет ажурной трикотажной кофточки, а еще разные цветочки на платьях из хлопка. За спиной у ангелочков мягкие крылышки с резным краем, украшенные звездочкой. Волосики – это веревка, заплетенная в косички. Глазки-бусинки, выделяется носик, ротик улыбается и румяные щечки. Ножки подвижные и выделяются пальчики и пяточка. В руках ангелочки держат пышные цветочки. Даря куклу в виде ангела своим близким, человек желает им всего хорошего, добра, любви и светлого будущего. Оберег дарит новорожденным деткам, чтобы с самого рождения ангел-хранитель был рядом с ними. Этих кукол кладут в колыбельную, и они охраняют сон малыша. Главное – дарить с благими намерениями и чистым сердцем. И на этом все. Спасибо за просмотр. Ставьте пальчик вверх, подписывайтесь на канал Клуб Игры и Игрушки. И до встречи в следующих видео. Всем пока!